Всем привет, я Артем, и вы на канале All Mix. Сегодня я расскажу, что делать, если скрипят тормоза на велосипеде. Начнем с того, что у меня стоят тормоза вибрейк. По-другому они называются колодковыми. Для того, чтобы устранить проблему, вы должны определить, какой тормоз скрипит, или оба тормоза скрипят. Когда вы определили, какой тормоз скрипит, вы должны его снять. Я вот уже снял. Когда я снял тормоз, я увидел блестящую поверхность. Эту поверхность надо сточить. Точить ее либо надо об точильный камень, либо об напильник. Я сейчас покажу. Вот такими движениями надо стирать гладкую поверхность. У меня эта гладкая поверхность уже стерта. Сейчас я поставлю эту колодку на велосипед и проверю, скрипят ли у меня тормоза. Чтобы вы не думали, что я обманываю, вот это передний тормоз. Ну что, ребятки, я на месте, давайте проверим, скрипят ли у меня тормоза. Ни единого скрипа. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Love is you.